Всем привет! Печи от Якова. На обзоре наша печь с камин-конвектором для обогрева предбанника, моечной и любого смежного помещения. Вот такая вот печка. Сейчас я вам все подробно расскажу и покажу. Итак, камин-конвектор. За основу взята наша базовая печь с закрытой внутренней каменкой. Обзор на нее есть, поэтому повторяться не будем. В данном видео непосредственно о камин-конвекторе. Как мы видим, это базовая часть печи. Сама печь доходит до сюда. Это уже камин-конвектор. Как он работает? Имеется вот такая вот дверца шибер. Открывается. Смотрим. Здесь сама печка. Здесь мы видим стенку самой печи. Внутри пространства. Здесь как раз движется горячий воздух при нагреве. Сама топка. То есть мы видим, печь изолирована от камин-конвектора. Итак, при нагреве воздух поднимается наверх. Таким образом, здесь вот у нас имеется от стенки камин-конвектора до пола зазор. В этот зазор засасывается холодный воздух. В дальнейшем он поднимается при нагреве вверх и выходит вот уже в эти отверстия к вам в помещение горячий воздух. Шибером мы можем регулировать, то есть перекрывать дверцу. Таким образом конвекция воздуха прекратится и прогрев помещения остановится. Можем открыть дверцу на всю, если нам нужно очень быстро, интенсивно прогреться. Данный камин-конвектор устанавливаем с любой из сторон, например, сбоку, для прогрева моечного помещения, ну, либо там дополнительной комнаты отдыха. В данном случае камин-конвектор прогревает у нас комнату, с которой происходит топка. Вот такая вот замечательная печь, друзья. Звоните, проконсультируем, изготовим в кратчайшие сроки с наилучшим результатом. Всего доброго и легкого пара вашей баньки.